Доброе утро, дорогие друзья. Наконец наступила календарная осень. Невольно на память приходят слова «унылая пора», очарование. Начинается разгар грибного сезона. Мы опять на востоке области, но при этом сменили дислокацию. Наша задача на сегодня: мы хотим набрать подосиновика. Хорошего зачетного подосиновика. Нам подсказали один из лесов на востоке области. И сейчас мы находимся в нем. Хотим его проверить, посмотреть, что в нем. Но люди похвастались обилием подосиновика. Сейчас посмотрим, правда, до маршрутных точек мы еще не дошли. Нам было сказано: найдите речку, перейдите за нее, и будет вам счастье. Ну, посмотрим, что из этого получится. Рассаживайтесь поудобнее. Смотрите нас на нашем канале. И первый гриб, который нас встретил в этом лесу, наверное, глупо это звучит, к сожалению, не подосиновик. Это белый, хороший, зачетный белый. Вот такой вот красавец. Вот такой бодрый. Умница вот такой. Вот рядом еще вот какой, я его не видал. Это здорово, вот такой бодренький. Хороший, красивый гриб. Ну что ж, с почином нас. Неплохое начало. Посмотрите, какой красавец, ребята. Обалденный, он даже не один. Их тут несколько. Вот какие красавцы. Это ежовик коралловидный. Красная книга России. Насчет съедобности, насколько знаю, он съедобен. Но по вкусовым качествам, не знаю, Красная книга, ни разу не пробовал. Вот такой вот красавец. Согласитесь, он сам по себе красив. Четенький, красивый такой. И вот после реки лес такой, как будто где-то в Сибири. Мох, елки. Кстати, смотрите, какой стоит шлепун большой. Рядом зачетный белый. Он стоит белый. Ну что ж, хорошее начало. Шел по лесу. Было, не поверите, было обидно. Идут белые, подосиновиков нет. Залез в дебри, и вы не представляете, сколько их тут. Да, много переростков, но выбрать можно тоже довольно-таки много. Их в этих дебрях аж они кустами, честное слово. Смотрите, сколько их. Значит, наши, так сказать, наводки были, ну, правильными. Смотрите, какими кучками, какими зачетными солдатиками они растут. Самое главное, они, вот куда не посмотришь,
Кругом, кругом, кругом подосиновик. И он очень-очень зачетный, смотрите. Вот он стоит. Вон они. Подосиновика действительно много, но именно вот в таких жестких кущерях. Ты не залазишь, вот они солдатики стоят. Как они красиво смотрятся. Ну что ж, поняли секретик подосиновика. Лазить больше по кустам. И вон они идут. Их вот и кнопари, и маленькие, и большие, и какие хочешь. Вот так вот они красиво смотрятся. Согласитесь, это же здорово. Ну что ж, отлично. Массово пошел красный мухомор. Одна из примет того, что вот-вот будет массово идти белый. И, кстати, одна из рекомендаций. Нашли полянку с красным мухомором, покрутитесь вокруг. Будет где-то и белый. Ну вот видите, как я и говорил. Вот он белый растет. Правда, они шлепуны. Шлепуны вот такие вот большие. Но они-то есть. Сам факт того, что крутнулся чуть-чуть от полянки с мухоморами. И тут же рядом по соседству беленькие. Беленькие. Очень много переростков. Но карапузики тоже стоят. И тоже четенькие. Очень много польского белого. Польского вообще лезет его. Ну, моря очень много. Вот сейчас вот стою. Вот голову повернул. Вот такой вот. Вот такой. Они красавцы. Их столько много. Кучечками. Кстати, в мариновке очень вкусный гриб. Очень вкусный. Отличный польский белый. Хороший гриб, достойный. Но я его не собираю. Как ни странно, белого гриба попадается на порядок больше, чем подосиновика. Хотя сегодня задача подосиновик. Подосиновик, к сожалению, он только единичный. Он две кучки нашли, более-менее таких. А так он единичный вот стоит. И все. И то это не подосиновик, это опять же польский белый. Странно. Да и белого, собственно, волна отходит. Сейчас будет маленький тайм-аут. Пару недель. Белый тоже переростков очень-очень много. Мне как бы отходят. И вот попался паутинник фиолетовый. Красавец гриб. Очень красивый. Съедобный, официально признан съедобным. Говорят, очень вкусный. Но врать не буду, ни разу не рискнул его попробовать. Уж очень его вид не внушает мне доверия. Забыл сказать, мы сегодня маленьким составом. У нас сегодня 3 человека, 1 экипаж. Сейчас девчонок запросил, я говорю, про паутинники объяснил, говорю, будете кушать. Говорят, морально не готовы. Вот такие красавцы беленькие. Кстати, а вы пробовали вот эту радость на вкус? Напишите в комментариях. Залазишь в кусты. И вот они чередуются. Красавцы.
И рядом вот такие вот богатыри стоят. Спрятались под елочкой. Как ни странно, попалась даже парочка жестковатого подберезовика. Белые красавцы, пусть и небольшими полянками, но душа-то радуется. Грибник поймет. Идешь, вот такие смотришь, аж ух, какое чувство. Здоровское. Нежданно-негаданно веселочку еще нашел. Или фалюс нескромно, или сморчок вонючий и так далее и тому подобное. Но сколько ковырялся. И яиц рядом нету, к сожалению. Блин, а так бы был бы замечательный завтрак на всех. Вот, меня кличут. Радует то, что, видимо, с похолоданием по ночам червивого гриба все меньше и меньше и меньше. Плохо то, что много появилось водянистого. Он стоит, он молоденький, но он водянистый в кашу. Грустно. К сожалению, с подосиновиком у меня сегодня не очень получилось, конечно. Девчонки хитрые, девчонки нашли поляну штук 70 подосиновиков, потихомолку срубили и не сказали. Тем не менее, белый гриб — это всем грибам гриб. Тем более вот какие зачетные. Смотрите, какие поляны польского белого. Вот он идет дорожками, его много-много-много, чередуясь вот с такими беленькими, отличнейшими беленькими. До слез обидно, когда видишь вот таких вот переростков. А когда из них целые дорожки, это вообще обидно. Чуть-чуть они не дожили. Вернее, пережили чуть-чуть. А в сочетании с польским белым, ну его вообще миллион тут. При желании, наверное, можно самосвалом вывозить. Как-то так вот. Нет, калининградские леса все-таки благодатны в этом отношении. А все-таки старичок-лесовичок напоследок все-таки нам подбросил. Пару штучек, конечно. Пару штучек желтобурого, конечно, не красного подосиновика, но, тем не менее, это подосиновик. Хороший подосиновик. Ребята, на этой благодушной ноте мы заканчиваем свой репортаж. Солнце уже поднялось достаточно высоко, время близится к обеду, пора ехать домой. Вот это наш общий результат. Мы, собственно, довольны. Подписывайтесь на наш канал. Всем спасибо за то, что вы попутешествовали с нами в наших калининградских лесах. Ребята, подписывайтесь на наш канал, присоединяйтесь к нашей банде. Мы очень всегда рады новым участникам. Будете также собирать полные лукошки грибочков, ходить по лесу. Ссылка на нас в соцсетях в описании к этому видео. Всем пока!